Всем привет, это итоги насчет конкурса про ос. Сразу же извиняюсь за голос, если будут посторонние звуки. Первое место ос, которую мне сделала королева Чара. Если что, то она мне разрешила добавить ей челку и волосы. Если что, то эту ос зовут Нора. Еще первое место достается Липе. Если что, я сразу скажу то, что я за стиль не сужу, и эта ос, она будет второстепенной. Если что, то эту ос зовут Моун. Еще первое место достается Пурпуру. Ну, аниматор Пурпур. Мне тоже очень понравилось, как она сделала ос. И если что, то ос зовут Луна. Она тоже будет второстепенной ос. Теперь переходим к следующим местам. Второе место занимает моя подруга. Если что, я забыла, как ее персонаж зовут. Но думаю, она не будет рада, если я спалю ее имя. Ну, короче, эта ос, она будет типа демоном Норы. Еще второе место занимает Зина. И второе место еще занимает Кенни, вроде так ее ос зовут. И моя пара Тася, тоже второе место. Еще второе место занимает Крис. И третье место занимают София и Эшли. Если что, то все три места будут награждены артами. И я точно не знаю, когда я смогу сделать награду, но постараюсь или завтра, или послезавтра. Я не знаю, короче, когда. Но так я все-таки сделаю, конечно же, призы. И хочу сказать спасибо за участие всем, кто участвовал в этом конкурсе. Если же я не увидела вашу ос или просто забыла добавить, то, пожалуйста, напишите мне об этом в комментарии. Я обязательно сделаю тогда вторую часть и распределю ос по местам. Ну, а так, заранее извиняюсь перед теми, чью ос или я не добавила, или просто не заметила. Всем пока, спасибо за участие. Если что, призы, я еще раз повторяю, я постараюсь сделать или завтра, или послезавтра.